Ты вариант подходящий, надо задушаться, а то так вообще ничего не будет. Да. Что можно? Какая красивая. Ну все. Наша жизнь изменится к лучшему. А фотографии вы тоже там же, да, положите? Фотографии тоже там же положите. Я немножко смонтирую видео потом и это Ага. и ссылку кину. Кто его спрашивает? Купальский костер. Не прыгай. Прямо это, фейерверк. Да. Красота. Салют. Ух ты, вообще в самые небеса улетает. Прямо таким этим пламенем красивым. Течение тонкое. Они сухие же были. не все сухие были. Фильтра нет, Они прямо вверх идет. сохла влажность. Лена, у тебя комар прямо вот в третьем глазе. Конечно. Он крови-то напился. Он знал, куда садиться. Уронишь его сейчас. А там еще и месяц. Так хорошо видно его. Что-то она здесь как будто больше, чем в городе. Или так кажется? Тут все вообще Тут все больше. А, вот я сбоку, ничего сбоку, я никак ловил. Да? В прошлом году накупали. Кто не бывает. Я тоже. Ой, я падаю. Где ты не падаешь? Вот, так он даже не вылазит. Знаете, она вот куда улетела. Бухла улетела в ту сторону костра. Она первая прыгнула через костер. Да. Я куклу улетела. Евгения, твоя? Ну вот нифига перемогу. Что такое-то? Выбросила. А выбросила? Типа эти желания я исполнять не буду. Она же это осветила. Представляете, и даже не обгорела. Ты выбросила. Даже не опалила ее. Вообще. Даже не опалила. Теперь храни. Да вот. Это о чем? На, лаком ее сейчас поклеить Вот на стенку. прямо через огонь прогорела. Чтобы не погасла, Любовь да ушла, гори, гори ясно. мой костер. Чтобы не погасла, Любовь да ушла, гори, гори ясно. мой костер. Чтобы не погасла, Любовь да ушла, гори, гори ясно. мой костер. Чтобы не погасла, Любовь да ушла. гори, гори ясно. Мой костер. Чтобы не погасла, Любовь да ушла, гори, гори ясно. мой костер. Чтобы не погасла, Любовь да ушла. гори, гори ясно. Мой костер. Чтобы не погасла, Любовь да ушла, гори, гори ясно. мой костер. Чтобы не погасла,